Такие микродырочки в пыльниках. Пыльники, получается, лучше поменять, потому что причина у нас стука — это вот этот вот ржавый вал. Он просто ржавел и втулку там стирал внутри. Мы сейчас уже сняли рейку. Вот такой вот ржавый вал. Это из-за вот этих вот дырочек на пыльниках. С этой стороны он тоже такой же ржавый. Поэтому пыльники однозначно под замену.